Что происходит в вашей жизни сегодня? Давайте посмотрим, в каких энергиях вы находитесь, что спешит в вашу жизнь, что гремит, что дверь открывает и что все перекрывает. В вашу жизнь спешит обучение, вы проходите какой-то кармический урок, возможно. Гремит какое-то предательство, или вы находитесь в самообмане, есть какая-то тайна, все перекрывает какая-то тайна, и эта тайна связана с мужчиной. Стучит, гремит, дверь открывает, все перекрывает мужчина со своей тайной, которую он вам хочет открыть. Всем удачи, пока.